что? Привет. Привет, я учу английский. Ты учишь английский? Да. Ну, здорово. И ты тоже учишь английский. А кто у нас тут? Это там камера снимает. Камера снимает. А почему она снимает? Чтобы мы видели, как мы это образуемся. Как мы что делаем? Как мы одеты. А то мы то не можем видеть сами. Да. Она нас привязает к этой. Ася, Ну, к одежде. к одежде приближает? Да. А кто это тут? Привет! Привет. Привет, маленькая девочка Алиса. Можно кое-что покажу? Мне можно на такие станции ездить? Я хотела бы волосы показать. Ну смотри, давай мы сначала позанимаемся, все делаем. Мы же пригласили кого? Голубые волосы, чтобы пить чай. Нет, мама. Ну, на таких волосах, которые уже... Хорошо, Ладно, давай мы об этом поговорим попозже, окей? Нет. Присаживайся, пожалуйста. Мы пришли на урок английского языка. И к нам пришли... Кто? Кто пришла? Голубые волосы. Привет, голубые волосы. Привет. Привет. Мы ее пригласили куда? В детский садик английский. В детский. О, посмотрите, что я вас нашла. Подожди секундочку, голубые волосы. Все по порядку. А мы будем заниматься? Да, знаешь, как будет по-английски машина? Нет. How? Car. А ты не знаешь, как будет по-английски рыба? Нет, я никогда. Ты же меня только вчера с магазина забрала. Как же я могу что-то знать? Fish. Фиш, рыба. Фиш, рыба. Смотри, как здесь интересно. А здесь тоже рыба. Fish. Pig. Пиг. А давай возьмем поближе камеру и покажем, что там такое. Ты показываешь, да? Ну ладно, давай дальше, рассказывай. А это фак. Ква-ква-ква. Фрог? Ква-ква-ква? Ну-ка давай посмотрим поближе. Покажи, где фиш. Фиш. Ну-ка, голубые волосы, повтори. Fish. Повтори, Асенька, ей. Fish. Фиш. А кто там ква-ква делает? Как по-английски? Фрог. Фрог. Голубые волосы, повтори, как будет лягушка по-английски? Фрог. Фрог. А что дальше? А это по-английски будет duck. И написано duck. Ну, голубые волосы, повтори. Duck. Дак. Cat. Кто? Cat. Кэт. Кэт. Dog. Ладно, давай еще. А давайте теперь все повторим. Ну, давайте. Сейчас, подожди секундочку. Где животные, иди обратно. Где животные, иди обратно, Алисочка? Вот живот. Это называется по-английски белочка, только я не знаю так. Давай потом. Выучим squirrel, да? Скоро. Да, давай, а вот здесь вот покажем. Здесь. Только не знаю, где ступенечки называют. Наверное, так за голку так. You play. Playground. А вот это же чего такое? Ну, это там всякие эти. А это ты знаешь, что такое? Нет. Tree. Дерево. Tree. Tree. Давай покажем дерево. Tree. Tree. О, tree. Tree. Где, Масенька? Покажи tree. Tree.
дерево. О, я вижу бабочку. А как будет бабочка? Как будет бабочка? Голубые волосы, а ты знаешь? Голубые волосы, ты что, спишь? Голубые волосы. Голубые волосы. Алиса, она что? Да, я уже проснулась. Я знаю, как будет бабочка. Как будет бабочка? Как будет бабочка? Где бабочка? И как будет бабочка? Butterfly. Нет, нельзя. Ну зачем вы подсказали? Ну ладно. Как будет бабочка? Расскажи голубым волосам, то она не знает. Как будет бабочка? Я хочу потом повторить. Потом. Ну давай, ну расскажи. Ну потом. Butterfly, да? Ну А я я не за- знала. Butterfly, я знала. А, ты знала butterfly. А покажи, где, ты видишь где-нибудь, чтобы летала butterfly? Она уже улетела. Улетела? А куда улетела butterfly? Butterfly. Побежали, сбегаем, посмотрим, где butterfly. Вон она, ловите ее. Лови butterfly. Butterfly. Ну ладно, беги, давай дальше будем заниматься. А где butterfly летает? Возле чего? Возле как дерево по-английски? Масенька, иди сюда, Алиса. А как будет дерево по-английски? Иди сюда, расскажи, как дерево. Как дерево? Так мы же только прошли. Tree. Правильно, butterfly and tree. Бабочка и дерево. Малышка, побежали. Дальше. А как дерево? Как дерево? Как дерево? Tree. Butterfly and tree. Butterfly and tree. Бабочка и дерево. Бабушка говорила, хорошо. Давай продолжать дальше учить английского. Хорошо. Тебе голубые волосы ждет учить дальше английский. Беги сюда. На, очень жарко. Отлично. Хорошо. Ну, сади. Ой, я вас ждала. Я голубые волосы. А ты можешь нам сказать, как будет бабочка? Butterfly. А голубые волосы. А как будет у нас дерево? Я не знаю. Так мы же только прошли. Я знаю. Ну подскажи нам голубые волосы. Tree. Не надо подсказывать. Я и так знаю. Хорошо. Как будет дерево, рассказывай нам. Правильно, tree. Ну, в стенке можно показывать тусы. Нет, нельзя. Опусти, пожалуйста, платьице свое. Возьми голубые волосы и расскажите мне, как будет Ты дерево. что, спишь? Просыпайся. Tree. Правильно. Так, а как будет... Кто маму укусил? Кто маму укусил? Кто это? Кто это? Как пчела по-английски? Bee.
Да? Би, Правильно. Би, пчела. Butterfly. А как будет по-английски дерево? Голубые волосы. Ты знаешь, как будет? Не, ну ты Ну, должна. только не Ты. бей голубые волосы, пожалуйста. Почему? Ну, зачем голубых волос бить? Будет 3. Я хочу, чтобы мама подсказала. Как Три. выкину сейчас голубые волосы? Зачем же ты выбросила голубые волосы? Разве можно быть такой злючкой? Ей же, наверное, больно. Мне больно. Какаски. Пошли. Проходи, садись сюда. Очень плохо поступаешь ты с голубыми волосами. Это, наверное... Ложись, садись. Так, расскажи нам, пожалуйста, все, теперь всех животных, которые мы выучили тут. Расскажи мне, пожалуйста. Расскажи, Алисонька. Кот, Cat, duck, butterfly, fish, pig, duck и frog. frog. А это? Нет, я не хочу. Ну скажи, как будет пчела? Кто маму укусил? Эм, Bee. би- А- бат- Молодец. А кто вот это? Расскажи мне. Ой. Это Кто вот это вот? Голубые волосы. Ты знаешь, кто это будет? Расскажи голубым волосам, как называется? Это будет bird. Она не сказала. Я ей закрыла все рта. Ты закрыла ей рот? Да. Зачем же ты ей закрыла рот? Пиу-пиу-пиу. А ты знаешь, как будет bird? Ой, ты знаешь, как будет птица? Bird! Bird! А давай найдем bird в парке. Где bird? Найди bird в парке. Right? Bird! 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 Где-то она разговаривает с нами. Bird! Я вижу, кажется. Побежали. Кажется, я вижу. Bird! Bird. Bird! Кажется, bird. Давайте все вместе найдем. Птица. Как будет птица по-английски? Bird. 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 Я видела bird. Правильно, bird. Побежай сюда. А ты видела, как пчела по-английски? Bee. Bird. Bird bee. А как дерево по-английски? Tree. Правильно. Tree. Все запомнили, что дерево tree, птица bird, пчела bee. Как-то уже надоело. Ладно, ты хочешь отдохнуть? Да, я хочу поладить по таким. Ну все, молодец. Я хочу поладить высоко по таким. Можно? Можно. Ладно. Приходи на чай потом, хорошо?